Я думала, что главное в погоне за судьбой. Малярно-ювелирная работа над собой. Над всеми недостатками, которые видны. Над скверными задатками, которые даны. Волшебными заплатками, железную стеной. Должны стоять достоинства, воспитанные мной. Когда-то я так думала, по молодости лет. Я думала, что это главное. А оказалось, нет. Из всех доброжелателей никто не объяснил, что главное, чтоб кто-нибудь тебя вот так любил. Со всеми недостатками, слезами и припадками, скандалами и сдвигами, и склонностью ко лжи, считая их глубинами, считая их загадками, неведомыми тайнами твоей большой души.